Здравствуйте, меня зовут Бакыт Юсупов, коучер-консультант по проекту улучшения услуг на местном уровне. Сегодня на видеоуроке мы рассмотрим тему организации управления услугами, основанными на тарифах, в частности, это сбор и вывоз ТБО. Цель – это повышение потенциала органов местного самоуправления и поставщиков услуг по вопросам организации услуг на уровне местного самоуправления. Организация управления услуг, основанных на тарифах. Услуга – это любая деятельность либо благо, которую одна сторона может предложить другой. Основные понятия о тарифах. Тариф – это фиксированная плата за единицу, услугу, товара, времени и так далее. Другими словами, это стоимость определенной единицы, то есть тариф – это количество денег, которое стоит единица ресурсов или оказанных услуг. Давайте мы тоже посмотрим методы калькуляции. В основе расчета себестоимости это состав затрат. Нормативно-правовая основа – постановление правительства Кыргызской Республики номер 83 от 18 февраля 2013 года о порядке определения цен, тарифов на товары, работы и услуги хозяйствующих субъектов, регулируемых государством. И также методика расчета тарифов на услуги по сбору, транспортировке и размещению твердобытовых отходов на территории Кыргызской Республики. Он утвержден приказом Госстроя за номером 202 от 15 ноября 2017 года. Теперь давайте детально рассмотрим себестоимость работ по сбору и вывозу ТБО. Формируется из следующих затрат: сырье и материалы, фонд оплаты труда производственного персонала, водителей, грузчиков, включая отчисления на социальное страхование, затраты на топливо для спецавтомобилей, затраты на смазочные и другие эксплуатационные материалы, затраты на ремонт и техническое обслуживание спецтранспорта, амортизационные отчисления, административные расходы и общехозяйственные расходы. Также давайте мы посмотрим, как можно формировать норму накопления. Первый метод, основанный на фактических показателях органов местного управления за последние 3 года. Норма накопления ТБО на одного жителя рассчитывается по следующей форме, которую вы видите в таблице. Метод второй. При отсутствии данных бухгалтерского учета с наличием мест сбора мусора, это несанкционированный полигон для складирования отходов, вы тоже можете видеть в этой таблице. Метод третий. При вывозе отходов строительными мешками. Здесь тоже детально описано и показано примерами. Теперь давайте мы посмотрим виды деятельности муниципального предприятия. Первое. Это услуги населению, где есть тариф для граждан, муниципальный заказ, где идет оплата из местного бюджета, и дополнительные услуги – это оплата клиентов. Есть некоторые факторы, которые влияют на экономическую и финансовую устойчивость услуги. Экономическая устойчивость предприятия – это такое его состояние, при котором оно способно в длительном периоде поддерживать прибыль на заданном уровне, выполняя свою главную задачу – предоставлять качественные услуги населению. Финансовая устойчивость предприятия. Есть некоторые характеристики. Первое – это наличие и рост рентабельности, сохранение способности своевременно и в полном объеме погашать имеющиеся задолженности и обязательства перед кредиторами, рост инвестиций на развитие предприятия, рациональное распределение и эффективное использование финансовых ресурсов. Экономическая и финансовая устойчивость муниципального предприятия. Главная задача муниципального предприятия – это держать баланс между необходимостью иметь прибыль и предоставлять услуги населению. Прибыль – это как абсолютный показатель экономической устойчивости муниципального предприятия. И здесь вы можете видеть эту формулу. Прибыль – это денежное выражение основной части денежных накоплений, создаваемых предприятием. И далее вы видите, от чего зависит прибыль, функции, куда она распределяется. Прибыль может быть распределена на увеличение имущества предприятия, увеличение капитальных вложений и потребительские нужды, социальные нужды. Рентабельность – это относительный показатель экономической устойчивости муниципального предприятия.
Рентабельность – это экономический показатель эффективного использования ресурсов предприятия, как материальных, кадровых, интеллектуальных и технических. Предельный уровень рентабельности устанавливается исполнительным органом местного управления, исходя из социально-экономических программ развития. Простыми словами, рентабельность – это свойство денег приносить прибыль. Ниже вы видите формулу. Здесь вы также видите, куда можно распределять в зависимости от рентабельности. Это фонд материального стимулирования, фонд развития производства, фонд социального развития производства. Ценообразование. Качественный показатель экономической устойчивости муниципального предприятия. Ценообразование – это установление цены на товар или услугу. Из чего она состоит? Она состоит из 3 частей. Себестоимость затрат на производство единицы объема продукции, рентабельности и отчисление налогов на добавленную стоимость и налога с продаж. Ниже вы видите формулу. Также муниципальное предприятие может исполнять муниципальный заказ. Что такое муниципальный заказ? Муниципальный заказ – это обоснованные бюджетом местного самоуправления социально-экономические потребности муниципалитета в товарах, работах и услугах и решение других вопросов, относящихся к предметам ведения местного самоуправления в соответствии с законодательством Кыргызской Республики. Муниципальный заказ – это договор органа МСУ с хозяйствующим субъектом на выполнение определенных видов работ, финансируемых из местного бюджета. В этой таблице вы можете видеть этапы подготовки и реализации муниципального заказа. Первое – это программа по благоустройству, расчет объема работ по задачам, тендер на исполнение муниципального заказа, утверждение муниципального заказа, договор с исполнителем муниципального заказа и оплата по факту выполненных работ. Спасибо за внимание, что вы слушали этот урок. Благодарим вас, и если у вас возникли какие-либо вопросы или пожелания, вы можете обратиться по следующим телефонам или написать на электронную почту по следующему адресу.